Доброго ранку! З вами знов навчання Сьогодні ми поспілкуємось з проректором з навчальної роботи Кіровоградського інституту комерції, кандидатом економічних наук сухою Ярославою Анатолівною. Тож знайомимось? Суха Ярослава Анатоліївна. Спочатку заснування Інституту комерції працювала на посаді декана економічного факультету. Займається науковою та викладацькою діяльністю. Після захисту кандидатської диссертації у 2010 році займає посаду проректора з навчальної роботи. Вважає, що мобільність та швидке пристосування до зовнішніх умов є найвигіднішою рисою Інституту комерції. Основным направлением деятельности Кироградского института коммерции, начиная с 1993 года, то есть уже 18 лет, является подготовка специалистов экономических специальностей. На данный момент Кироградский институт коммерции, согласно лицензии Государственной аккредитационной комиссии при Министерстве образования и науки Украины, ведет подготовку специалистов на дневном и заочном отделении по трем специальностям маркетинг, финансы и кредит, учет и аудит. Каждые пять лет, как и все вузы Украины, мы проходим аккредитацию при Министерстве образования и науки Украины. И поэтому наш диплом, который получают наши выпускники, является государственным. Кировоградский институт коммерции – это новый тип учебного заведения, главной задачей которого является подготовка специалистов, квалификация которых отвечала бы международным стандартам образования. Студенты могут выбрать и получить специальность экономист с углубленным знанием английского языка. И вторая специализация – это экономист и учитель экономики в школе. Если вы хотите иметь престижную работу, хотите быть успешными, мы ждем вас в стенах Кировоградского института коммерции и экономика правового колледжа. Здесь вы можете получить достойное образование по трем специальностям – маркетинг, финансы и кредит, учет и аудит. Начиная с 2008 года мы участвуем в проекте со швейцарской консультативной службой SwissContact. Благодаря участию в этом проекте к нам приезжали уже не раз представители этой службы и проводили лекции по вопросам финансирования, по вопросам управления человеческими ресурсами, по вопросам трудоустройства и менеджмента в банках, по вопросам кредитования и так далее. Эти представители не просто читают лекции нашим студентам, они прорабатывают с ними ситуационные упражнения, применяют различные интерактивные методики в процессе обучения. Метою проекта є удосконалення викладання банківських та економічних дисциплін у вищих навчальних закладах України, що дозволить у свою чергу покращити розвиток малого та середнього бізнесу в країні. Во время визита представтель одного из представителей службы связи в октябре 2010 года Нами был организован семинар для представителей банков на тему риски кредитования и вопросы возврата долгов. В этом семинаре приняли участие представители 11 банков Кировограда. Поэтому мы можем сказать, что тесно сотрудничая с такими службами, мы вносим какую-то лепту в развитие экономики нашего региона. В дальнейшем, начиная с 2010 года, мы запланировали развитие следующего направления проекта, который позволит проходить стажировку нашим студентам и преподавателям в банках Швейцарии. Мы сотрудничаем более чем с 200 организациями и учреждениями Кировоградской области в таких сферах бизнеса, как производство, строительство, IT-технологии, маркетинг, финансы, продажи и так далее. Каждый год для своих студентов и для своих выпускников мы проводим ярмарку карьеры. Это очень хорошая возможность работодателям познакомить большее количество людей с тем, со своим производством, с тем, что они производят, чем они занимаются, и найти себе кандидатов на вакантные должности. Для студентов в свою очередь есть возможность представить себя, принести свое резюме и записаться на собеседование к работодателям. Через 18 лет нашей работы Кировоградский институт коммерции может с гордостью сказать о наших выпускниках. Многие из них работают на престижной работе, управляют банками, многие продолжают свое обучение за рубежом, некоторые защищают диссертации, приносят к нам свои учебники, свои монографии. Я выпускник Кировоградского института коммерции, кафедры финансов. По закінченню института начал працювати в банковской сфере. На даний момент займаю посаду провідного фахівця по роботі з корпоративними клієнтами, акціонерного товариства «Сбербанк Росії. Досягши успіхів у роботі, я дякую професорсько-викладацькому складу інституту. Досі підтримую теплі стосунки з викладачами та випускниками. Нами був організований семінар для представників банків на тему Різки кредитування і випросив долгів. В этом семинаре приняли участие представители 11 банков Кировограда. Поэтому мы можем сказать, что тесно сотрудничая с такими службами, мы вносим какую-то лепту в развитие экономики нашего региона. В дальнейшем, начиная с 2010 года, мы запланировали развитие следующего направления проекта, который позволит проходить стажировку нашим студентам и преподавателям в банках Швейцарии. На данный момент вопросы трудоустройства волнуют всех и студентов, и выпускников, и их родителей. Действительно, это очень важный вопрос, и мы всячески стараемся содействовать и помогать нашим выпускникам в их трудоустройстве. В Кировоградском институте коммерции развита эффективная система поддержки студентов и выпускников в трудоустройстве. Молодое поколение находится в постоянном поиске престижной и хорошо оплачиваемой работы. Но, к сожалению, не все студенты такие активные. Многие из них стараются найти себе первое место работы по знакомству. Но есть и такие, которые проявляют себя хотят э, развивать свою карьеру самостоятельно, поэтому участвуют в наших проектах. Один из проектов, которых мы уже лет 10 проводим, это ярмарка карьеры. Мы были одними из первых в Кировограде, которые начали проводить ярмарку карьеры. Мы сотрудничаем более чем с 200 организациями и учреждениями Кировоградской области, в таких сферах бизнеса, как производство, строительство, IT-технологии, маркетинг, финансы, продажи и так далее. Каждый год для своих студентов и для своих выпускников мы проводим ярмарку карьеры. Это очень хорошая возможность работодателям познакомить большее количество людей с тем, со своим производством, с тем, что они производят, чем они занимаются, и найти себе кандидатов на вакантные должности. Для студентов в свою очередь есть возможность представить себя, принести свое резюме и записаться на собеседование к работодателям. Если вы хотите иметь престижную работу, Хотите быть успешными? Мы ждем вас в стенах Кировоградского института коммерции и экономико-правового колледжа. Здесь вы можете получить достойное образование по трем специальностям – маркетинг, финансы и кредит, учет и аудит. Останок мені залишається вам нагадати, якщо ви хочете бути успішними, навчайтесь в Кіровоградському інституті комерції. Тож до зустрічі в навчанні.com.ua!